Когда я был ребенком, я часто думал, каково это – жить где-нибудь далеко от адской кухни. Но в конце концов я понял, что этот город стал частью меня. Он в моей крови. Я сделаю все, чтобы он стал лучше. Добро и зло. Иногда грань между ними так тонка. Порой все так запутано, что ради торжества справедливости приходится нарушать закон. Мы сможем все изменить. Да, иногда мы сомневаемся в этом, но это так. Ты слеп, но ты замечаешь то, что не видят другие. Я умею слушать. Знаешь, как это называется? Да. Я научу тебя, как им пользоваться. Видеть можно по-разному. Новый сериал производства компании Netflix. Я больше не вижу этот город. Лишь его тьму. Карен, я смогу тебя защитить. Я должен стать тем, кто нужен этому городу. Что ты будешь делать? Все, что потребуется. В апреле. Правосудие будет слепо. Мы с тобой очень похожи. У нас нет ничего общего. Чужие грехи не делают тебя праведником. Я уважаю твое мнение. Уверен, что в одиночку ты изменишь мир. Я просто хочу сделать этот город лучше. Сорви голова. Вот если бы у него был железный костюм или волшебный молот, то было бы понятно, почему вам постоянно надирают зад.